Позволяет школьникам младших классов обучаться с интересом. Спасибо. Скажите, а в связи с введением новых учебников меняется ли распорядок дня? Разрешается ли ученикам дома, допустим, просматривать все лекции, видеофильмы и потом в классе только обсуждать их? Или формат урока прежний остается? 그 태블릿 PC를 이용한 그 전자 교과서를 이용할 경우에 그동안 하던 수업 방식이 조금 변화가 있느냐고요. 예를 들어서 태블릿 PC에 다 들어있으니까 집에 가서 예를 들어서 뭐 동영상 뭘 하나 비디오를 하나 보고 와라. 그런 다음에 이제 교실에서는 그냥 이렇게 토론하는 형식으로 진행된다든지 그 방식이 바뀌고 있습니까? 기존의 수업 방식에서 스마트 스쿨은 디지털화된 수업을 하는 거기 때문에 물론 그런 것도 있지만은 직접 수업을 할 때 선생님이 그 자리에서 직접 과제를 내서 학생들이 그 과제를 수행함으로써 그때그때 그 주제에 그 주제를 학생들이 이해하도록 하고 있습니다. В общем, практически пока что в настоящий момент ведение урока не меняется, потому что все равно центром внимания притяжения в аудитории является учитель, который подает всю информацию, обсуждает, а дома уже все эти дополнительные материалы школьник просматривает сам. Но кардинально ничего пока что не меняется в ведении урока. Большое спасибо за ваш интересный доклад. У меня возник такой вопрос. Smart School в вашей школе бумажных учебников уже не будет. 질문이 뭐냐면요. 그 스마트 스쿨에서는 앞으로 그 지면으로 된 종이로 된 그 책은 이용하지 않는 겁니까? 일단 교과서 이제 스마트 스쿨에서 추구하는 바가 좀 디지털화된 수업이기 때문에 일단 교과서 자체로는 그 종이로 된 교과서를 사용하지 않고 태블릿 PC로 대체하려고 하고 있지만 종이로 된 그 일반적인 아날로그 책의 느낌을 살리기 위해서 디지털 그 타블렛에 나오는 그 교과서 자체가 스스로 그 넘길 수 있게 그 프로그램을 만들고 있고 또한 다른 교과서 말고도 다른 책들은 그대로 오리지널 그대로 아날로그 책을 사용하고 있다고 알고 있습니다. В таких школах не планируется использование учебников стандартных на бумаге, но это не исключает того, что будут разработаны именно такие устройства, которые позволят использовать, например, жидкие чернила, да, которые не вредят глазам и которые безопасны для здоровья. Но кроме того, никто не исключает существование аналоговых книг на бумаге вне занятий, вне урока. Но в школе будут использоваться только планшеты. Продолжение вопроса. А дети писать-то будут? 그러면 학생들이 쓰기는 하나요? 태블릿 PC도 아까 말씀드렸듯이 그냥 책과 똑같기 때문에 태블릿 PC 위에 쓰고요. 그걸 쓴 거를 질문하는 거는 바로 아까 스마트 교탁으로 전송이 되고 이런 식으로 아날로그보다 속도가 빠르다는 점이지 하고 있는 형태는 똑같습니다. Конечно, они писать будут, тем более писать можно и на поверхности сенсорных экранов, и на досках, и на планшетах, и сразу то, что школьник написал, передается на учительский стол, который снабжен как раз этим экраном. А это очень хорошо, что сразу передается на учительский стол. 예, 그 교탁까지 금방 전송이 된다니까 좋은 것 같습니다. 스파시바. 다음에 한국에 오실 기회가 되시면 제가 학교 소개해서 방문하도록 하겠습니다. Если у вас будет возможность, вы посетите Республику Корея, я бы очень хотела вам непосредственно показать, как это все функционирует, и показать эти классы и возможности этой школы в городе Сычуань. Принимаю приглашение. Спасибо.
Спасибо большое. У нас в 2012 году было сообщение, что Южная Корея к 2015 году полностью переходит на электронные учебники. Сейчас мы видим, что этот процесс начался, и как вообще планируется, когда все школы будут готовы перейти на электронные учебники? 2012년에 러시아에서 그런 기사를 보셨대요. 대한민국에서 그 아날로그 교과서를 다 없애고 이제는 완전히 태블릿 PC로 이용하게 될 거라고. 그래서 그게 2015년부터라고 했는데 지금 아마 그 과정이 이미 시작된 것 같습니다. 언제쯤 되면은 전국이 그렇게 태블릿 PC를 이용하게 될까요? 2015년으로 보셨다고 했는데 지금 이미 진행이 되고, 세종시 방금 보여드렸던 것처럼 이미 진행이 되고 있고 지금 순차적으로 진행이 되고 있기 때문에 계획대로 2015년 내지 2016년 안에는 되지 않을까 저희도 기사를 봤어요. Мы тоже слышали такую информацию, но сейчас это только началось с таких самых прогрессивных школ. Но, судя по всему, корейское правительство говорит о том, что к 2016 году точно перейдут на подобные учебники. Вся страна. Скажите еще, пожалуйста, каков набор в эти школы? Туда идут дети, те, которые живут на этой территории, или все желающие, или есть... И второй вопрос, есть ли родители, которые против того, чтобы дети учились только на планшетах? 두 가지 질문이 있는데요. 첫 번째 질문은 그런 지금 세종학교 같은데 스마트 스쿨에 입학하는 학생들은 누구인가, 어떤 아이들인가, 특별한 아이들인지 아니면 아무나 할 수 있는지 그게 궁금하고요. 두 번째는 그렇게 태블릿 PC를 이용하는 학교에 아이를 보내기 원하지 않는 부모들도 있는지. 먼저 이거를 답변을 드리기 위해서는 먼저 세종시에 대해서 말씀드려야 될 것 같은데요. 세종시는 일단 저희 나라에서 새로 수도화를 하기 위해서 만들어진 신설된 도시입니다. 그렇기 때문에 세종시에는 지금 정부에서 일하고 계시는 정부 사람들이 지금 이주를 하고 있기 때문에 그분들이 대부분 그분들의 자녀들이 그 학교에 입학을 하고 있어요. 그렇기 때문에 뭐 특별한 그 아니라 뭐 누구나 들어갈 수 있는 학교입니다. 또한 두 번째로는 이제 학부모들 중에서도 디지털을 별로 안 좋아하시는 학부모들도 있습니다. 하지만 이는 세종시 스마트 스쿨에 대한 문제가 아니라 디지털 교육에 대해서 애초에 부정적인 생각을 가지고 계신 부모님들이기 때문에 이 부모님들은 다른 학교로 이제 가시는 분들도 계시고 아니면 세종시를 아예 가시는 분들도 있습니다. Во-первых, город Сычуань – это особенный город, то есть он сейчас строится как новая столица, инновационная, очень прогрессивный город, который строится заново на пустом пространстве. Поэтому все люди, которые туда приезжают, это особые служащие, госслужащие или служащие особых крупных компаний, корпораций, которые непосредственно приезжают в этот город со своими семьями и конкретно со своими детьми. Поэтому, конечно, это специальные школы для детей служащих, которые приехали в этот новый... Но в эти школы могут пойти все, любые желающие, родители могут отправить своих детей. Однако, отвечая на второй вопрос, конечно же, есть родители, которые против таких технологий на настоящий момент, но опять же их никто не принуждает в настоящий момент ходить именно в такие школы, то есть они могут по собственному желанию выбрать, в какую школу отправлять своих детей, и те, кто привержены более традиционных подходов и методов обучения, отправляют их в обычные государственные или частные школы. Спасибо большое за очень интересный доклад. Продолжаем нашу работу. Слово предоставляется Ивановой Елене Юрьевне, старшему научному сотруднику лаборатории научной экспертизы результатов интеллектуальной деятельности. Московский институт развития образования. Пожалуйста.
일레나 이바노 박사님이시고요. 모스크바 교육발전연구소의 시니어 연구원이십니다. 그리고 러시아 연방의 교육 분야 명예근로자 메달도 수상하신 분이시고요. 오늘 발표하실 것은 혁신기술의 교육 분야 도입입니다. Уважаемые коллеги, я сокращу сейчас свое выступление, а те, кто заинтересуется, я покажу в практике, как работают определенные цифровые носители уже после работы этой конференции. Итак, сложно сейчас представить инновационную деятельность в образовании без информационных технологий. Но нам надо понимать, какие новые возможности дают и, собственно, цифровые носители для трансфера инновационных технологий в практику образования. 저는 시간이 많이 됐기 때문에 조금 제 발표를 간단히 하겠습니다. 이제 시작합니다. 교육 분야 혁신 활동은 정보통신 기술 없이는 상상이 불가능하게 되었습니다. 혁신 기술을 교육 현장에 이전시킬 때 정보 기술이 줄 수 있는 가능성들을 검토하는 문제는 아주 중요합니다. Перенос или перемещение кого-нибудь или чего-нибудь. А что означает трансфер в образование? Это перенос из одной области знаний, из одних сфер и областей деятельности в образовательную деятельность. Или же трансфер в образование могут понимать как перенос от разработчиков и педагогов-новаторов в образовательной деятельности в широкую образовательную практику. 이전이란 말은 무언가를 또는 누군가를 어느 한 곳에서 다른 곳으로 옮기는 것을 말합니다. 교육 분야에서 이전이란 말은 연구 결과로 얻은 어떤 새로운 지식을 옮기는 것이고 또 개발자가 만든 것을 사용자에게 옮기는 것을 말합니다. 이는 교육 기술의 이전과 동일선상에서 이해할 수 있습니다. Образовательная технология – это совокупность приемов, методов и процессов с материалом и научным описанием для достижения определенных педагогических результатов. Обязательно образовательная технология предполагает, что должно быть описание с 4 позиций. С позиции дидакта – это научное описание, с позиции методиста, с позиции диагноста и педагога-практика. 교육기술이란 특정한 교육 성과를 달성하기 위해서 이용하는 기술 및 방법, 과정, 그리고 자료 등을 총칭하는 것이고요. 이 기술은 4가지 방법으로 기술하게 되어 있습니다. 이제 기술 개발하는 사람의 입장에서 하기도 하고 또 그걸 사용하는 사람, 그 다음에 전달하는 사람, 또 진단하는 사람 입장에서 합니다. Трансфер образовательных технологий является сложной системой, и это предполагает он 3 этапа: разработку, внедрение и широкомасштабный перенос. Обычно думают, что трансфер – это только перенос, широкомасштабный перенос в практику образования. Но на самом деле оказывается не совсем так. Так как когда мы начинаем переносить какие-то определенные технологии, нам требуется доразработка и до оформления нашего продукта. 보통 교육기술의 이전은 복잡한 시스템이고 또 3단계로 진행이 됩니다. 개발과 도입, 확산 3가지 단계입니다. 한편 이전이란 말은 혁신 교육기술이 확산되는 3번째 단계에 보통 적용하고 있습니다. 기술의 대중화란 상업화 및 타인에게 권리를 이전하는 것을 말하는데요. 그러나 여기서 한 가지 간과하면 안 되는 사실이 있습니다. 교육기술을 이전할 때 보통 현실에서 현장에서 사용하면서 계속해서 기술을 개선하고 현대화해 나가는 단계가 또 포함되기 때문입니다. Трансфер образовательных технологий предполагает исследование рынка использования образовательных технологий, методическое оформление, описание, управленческая упаковка для того, чтобы внедрить в учебный процесс, постоянную сертификацию педагогов и включение данной технологии в банк инновационных технологий, чтобы педагоги могли выбрать потом
необходимую для себя технологию под определенные задачи. 교육 기술을 이전할 때는요, 먼저 교육 기술 시장을 연구해야 되고, 그 다음에 그 기술을 방법론적으로 정리하고 설명하며, 또 세 번째는 교육 과정에 적용하기 위해서 그 경영 방법을 준비해야 합니다. 또 기술 활용에 필요한 인력을 양성하고 또 그 인력을 지속적으로 공부를 시킴으로써 연수를 제공해야 합니다. 그리고 또 이 혁신 기술을 데이터 은행에 저장하는 모든 작업들이 교육 기술의 이전에 포함됩니다. Рассмотрим, как оформлялась образовательная технология на цифровой носитель, мультимедийные пособия по детско-взрослой образовательной общности. Вот на данном слайде представлен, собственно, это диск. Вот он, диск по детско-взрослой образовательной общности. Что это такое? 이제 그 구체적으로 아까 지금 보여주신 디스크 있죠? 그게 바로 이제 아동 성인 교육 공동체라는 교육 기술을 새로 개발하셨는데 그 기술을 여기에 담아서 참고서처럼 이용할 수 있도록 디스크를 만든 겁니다. Детско-взрослая образовательная общность является одним из самых важных механизмов трансляции и передачи культурных и социокультурных ценностей и образцов от старшего поколения к младшему. Только в детско-взрослой общности можно противостоять негативным факторам нашей социальной жизни. 그 아동 성인 교육 공동체는 부모 세대가 자녀 세대에게 자기 세대의 사회 문화적 패턴이라든가 가치관, 생활 방식, 뭐 아니면은 활동 방식 그런 것들을 전수할 수 있는 가장 중요한 전수 메커니즘입니다. 그 같은 공동체 안에서만 범죄라든가 마약 같은 사회악들을 유발하는 환경을 물리칠 수 있습니다. Целью создания этого мультимедийного пособия было то, что внедрить в широкую педагогическую практику технологии по построению детско-взрослой образовательной общности и передать заинтересованной педагогической общественности данные технологии. 이 디스크를 만들게 된 동기는요, 목적은 이 아동 성인 교육 공동체라는 그 교육 기술을 널리 전파하고자 하는 목적이었고요. 또 이를 설립하고자 관심을 가진 교육기관들이라든가 현장 교사들이 참고서로 이용할 수 있도록 만들었습니다. На первой страничке диска, который представляет, собственно, его содержание, и которое представлено на слайде, представлено 4 квадратика, один из которых является теоретической базой, и он прописан как детско-взрослая образовательная общность. Второй квадратик – это критерии диагностики детско-взрослой образовательной общности, где представлена диагностическая позиция. Третий квадратик представлена методическая позиция, средства складывания общности он называется. И четвертый квадратик – практика работы по формированию детско-взрослой образовательной общности, где представлены разные школы, которые пытаются сформировать детско-взрослую общность у себя на своей базе. 지금 이 디스크는요, 4개로 딱 나눠져 있는데, 첫 번째, 그 1페이지에 보면 4개가 지금 나눠진 게 보이죠? 그걸 보면은, 제일 처음 1장은 그 이론적 기초입니다. 그러니까 이 아동 성인 교육 공동체가 만들어진 그런 이론을, 그렇게 만들어질 수 있었던 이론을 설명하고 있죠. 그 다음에 두 번째는 아동 성인 교육 공동체의 기준 또는 그 진단, 를 말하고 있는데 거기에 대한 내용이 들어 있습니다. 세 번째는 이런 공동체를 만들 수 있는 방법이라든가 수단, 도구 같은 것들이 그런 정보가 들어 있고요. 네 번째는 실제적으로 이 아동성인 공동교육체를 만들고자 하는 학교들이 소개되고 있습니다. Внутри квадратики взаимосвязаны между собой.
Если вы хотите посмотреть диагностику образовательной общности, вы можете из этого окна перейти в практику работы школы. Другое окно. 저기를 보면요, 서로 네 가지 분야가 서로 연결되어 있습니다. 예를 들어서 여러분이 진단 분야를 보고자 한다 그러면은 실제로 어떻게 그 설립이 이루어지고 있는지 그걸 보지 않으면 안 되기 때문에 그쪽으로도 연결이 가능하게 됩니다. В меню мультимедийного диска вошли все аспекты, которые необходимо учитывать при трансфере образовательной технологии. И таким образом это позволяет значительно сократить временные затраты на поиск нужных технологий, отвечающие решениям конкретных образовательных задач, оперативно найти информацию, но самое главное, это структурирует и организует сознание педагога. 메뉴를 보면은 교육 기술에 그러니까 새로 만든 아동성인 공동교육체 그 교육 기술의 방법론적 묘사가 거기에 필요한 모든 항목들이 다 들어 있습니다. 그래서 이 혁신 기술을 교육 현장에 이전하고자 할 때 교사들이 꼭 주목해야 하는 중요한 것들이 다 여기에 있습니다. 이에 주목하게 되면은 이제 그 메뉴를 잘 주목하면은 구체적인 교육 문제 해결에 필요한 기술들을 검색하고 탐색할 때 소요되는 시간을 크게 절약할 수 있고요. 또 실제적인 교육학 기술 설명서에서 밝히고 있는 교육학적 성과들을 실제 교육적 과제와 연결시키는 데도 큰 도움이 됩니다. Я приглашаю всех заинтересованных и желающих после работы конференции посмотреть этот диск в действии. Вот, а сейчас я тогда завершаю свое пояснение. 시간이 많지 않으니까 저는 여기서 이제 마치도록 하고요. 누구든지 원하는 사람이 있으면은 이 세미나가 끝난 다음에 저한테 오면은 제가 그 동영상을 보여드리겠습니다. Спасибо большое, Елена Юрьевна. Вопросы, пожалуйста. 질문 있으시면 하세요. 예. 아동성인 교육 공동체 디스크가 러시아에서만 활용이 가능한 건지 아니면 다른 나라에서도 그걸 적용해서 활용이 가능한지 궁금하고요. 러시아에서 실제로 얼마나 많이 활용되고 있고 실제로 그 효과가 나타나고 있는지 궁금합니다. Детская взрослая общность, вот это образовательная технология, именно детская взрослая общность, она только будет работает и будет работать только в России или можно еще куда-то еще распространить? И еще какие результаты сейчас получены? Спасибо. Сама проблематика детско-взрослой общности, она является актуальной для всего мира. Это вопросы, связанные с сохранением традиций, ценностей, образцов культуры народа и сообществ, взрослых сообществ, которые их хотят сохранить и транслировать дальше. И конечно... 뭐냐면요, 이제 첫 번째 질문인데요, 거기에 대한 답변인데, 이거는 이제 부모 세대, 그러니까 이전 세대의 그 문화라든가 생활 패턴 이런 것들을, 그러니까 문화 양식들을 전부 다음 세대, 자녀 세대에 전수하기 위한 거기 때문에 이거는 어느 나라나 어느 민족이나 다 이용할 수 있는 겁니다. Истоки работы по детско-взрослой общности, они находятся у Макаренко. 이 아동 성인 교육 공동체 이 개념은요, 그 마카렌코라는 박사님이 시작한 겁니다. В настоящее время многие школы Москвы работают по технологиям детско-взрослой общности, а их несколько типов есть. Детско-взрослая общность — это не единый коллектив, а многообразие. Представляя школы,
Вот уже многие школы Москвы, они работают по данной технологии в России. 그리고 이 아동성인 교육 공동체라는 것은요, 한 가지 유형으로 이용되는 것이 아니라 여러 가지 유형들이 있습니다. 그래서 각 그 학교마다 그 학교 현실에 맞는 그 유형을 가지고선 설립해 나가고 또 운영해 나가는 겁니다. 어떻게 Вопросы есть еще? 질문인데요. 아까 답변하실 때 궁금한 게 생겼는데 아까 부모랑 자녀 사이에서 이게 아동 성인 교육 공동체 안에 가치관이랑 생활 방식 이런 게 다 들어있는데 어떻게 저희 나라가 뭐 다른 나라까지 적용을 할 수 있는지가 궁금해요. 언니가 물어봤던 건 러시아에서 만든 거를 여기로 가져온다는 거. 러시아 이 프로그램 자체가 러시아에서만 사용이 가능할지 아니면 다른 나라에서도 사용이 가능한지. Не, все было правильно, просто девушка не поняла. Спасибо большое. Следующий доклад представят Сон Хён Джи, Ли Мин Джин, Хван Ин Ви. Touch, play, learn. Прикоснись, играй, учись. Hello, let me introduce myself. My name is Song Hyun-ji. I'm majoring in child welfare in Namseol University. We three people are presenters, Song Hyun-ji, Imi-jin, Sang-eun-gi. We will presentation in turn. Our topic is touch, play, learn. We would like to tell you about infant IT equipment. The first information about the electronic pen. As a kind of electronic pens are safe pen and image pen. The second information is educational tablet piece. Typical tablet pieces are LG's QuizPad and CJ Education's iThing. Finally, information about the keyboard. Now we start presentation. Разрешите нам представить доклад, который называется «Прикоснись, играй, учись», который будет посвящен дошкольному образованию. Сегодняшние доклады были посвящены от большего к меньшему. Сначала университетское образование, потом школьное и сейчас дошкольное образование, поэтому наш доклад будет посвящен электронным устройствам, всевозможным устройствам, которые способствуют обучению дошкольников. И доклад будет разделен на 3 части. 네, 먼저 유아용 IT의 선두주자로는 전자펜이 있습니다. Первое – это электронная обучающая ручка. 네, 이 전자펜을 사용하기 전에는 전자책을 같이 사용을 해야 되는데요. 이 전자책은 책 안에 있는 광학성 인식 렌즈가 펜을 인식해서 음성으로 출력하는 방식으로 이루어져 있습니다. В первую очередь эту ручку можно использовать для специальных книг, которые встроены, которые сделаны из специальной бумаги, цифровой бумаги, в которую заложена информация. Поэтому, прикасаясь ручкой к этому полю, ручка либо с помощью звука демонстрирует, произносит то, что там написано или может быть написано в этом поле. 그 다음으로는 전자펜의 종류로 첫 번째로 세이펜이 있습니다. Второе – это так называемая ручка под названием Сейпен, как говорящая.
세이펜은 여성 소비자가 뽑은 2011년 최고의 영유아 IT 스마트 교구로서 한국 어머니들에게 가장 보편화된 스마트용 IT 교구입니다. По результатам тестирования 2011 года этот товар был признан наиболее популярным товаром среди мам, которые имеют детей дошкольного возраста, как устройство, которое помогает в обучении маленьких дошкольников. 네, 세이펜에 관련된 영상 하나 보고 가시겠습니다. 우리 인형 먹지도 않고 걷지도 않고 먹는 돼지랑 자기를 하는 저거 고마워 오토미 놀이 알죠? 네, 그 다음으로 두 번째 펜은 영상펜입니다. 세이펜의 기능에 영상 화면까지 추가를 하여 아이들이 책을 읽는데 더 흥미있게 읽을 수 있도록 도와주는 펜입니다. Более усовершенствованная модель, которая следует за SafePen, это ручка со встроенным небольшим экраном, на котором появляются уже видеообразы и движущиеся образы, которые также помогают в процессе обучения ребенка. 두 번째는 교육용 태블릿 PC입니다. 요즘 스마트폰을 접하는 유아들이 점점 늘어나면서 스마트폰의 유해성은 최대한 차단시키고 교육적 효과는 극대화한 교육용 태블릿 PC가 주목받고 있습니다. Следующее устройство – это образовательные планшеты. Не только необычный планшет, который пользуются взрослые, а образовательные планшеты, для которых существуют специальные приложения, и в которых родители могут устанавливать время, которым пользуется ребенок. 먼저 교육용 태블릿 PC의 사용법이 있는데요. 첫 번째는 부모님과 함께 사용 시간을 정합니다. 두 번째는 유아가 단순히 영상만을 바라보지 않게 터치를 하면 태블릿 PC가 반응하는 상호작용이 가능한 어플을 선택하도록 합니다. 마지막으로 교육 어플을 활용한 후에 연계되는 놀이나 독서 활동을 하도록 합니다. Следует сказать, что это не обычный планшет, а специальный планшет, разработанный для детей дошкольного возраста, является образовательным планшетом. В первую очередь родители задают время использования этого планшета, сами определяют это время. Второе, можно сказать, что это интерактивный планшет, потому что он реагирует на действия, ребенка, задает ему задачи, ставит перед ним задачи, но кроме того, есть и предусмотрена такая функция, которая связана еще и с проверкой знаний после того, как пройдено какое-то задание. 첫 번째로 대표적인 교육용 태블릿 PC로 LG 키즈패드가 있습니다. 이 키즈패드는 유해한 콘텐츠의 노출의 위험성을 배제하고 내충격성을 강화한 제품입니다. 그리고 30분 단위로 시간 조절이 가능하며 3세에서 7세 아이들의 정서와 인지 발달에 도움이 되는 내용들로 구성되어 있습니다. Первым примером является так называемый KidsPad, разработанный компанией LG. Особенностью этого планшета является безопасность использования, также антиудар. Он является антиударным. Более того, опять же, это образовательный планшет, потому что все задания, образовательные игры, то есть наполнение этого планшета связано и соответствует эмоциональному и интеллектуальному развитию и возможностям ребенка этого возраста, от 3 до 7 лет. 이 키즈패드의 큰 장점으로 키즈 도서관이 있습니다. 이 키즈 도서관에는 세계 명작과 한글 그림 사전, 영어 사전으로 구성되어 있습니다. Так, например, одна из страниц, предлагаемых для детей в этом планшете, является детская библиотека, в которой представлены известные произведения, корейские сказки, а также зарубежные сказки. Кроме того, присутствуют
словарь с картинками на корейском языке, толковый словарь специально для детей дошкольного возраста, а также не только толковый словарь корейского языка, но и английский словарь. 두 번째로 대표적인 CJ 에듀케이션즈의 나는 생각입니다. 한글 공부, 영어 공부, 사고력의 책 읽기, 그리고 게임 및 테스트까지 다양한 어플들이 함께하는 놀이 형식의 학습 교구입니다. Следующий раздел этого планшета называется «Я думаю», в котором дошкольник может изучать корейский алфавит, простые слова, также заниматься изучением английского языка, развивать навыки, элементарные навыки чтения, причем в игровой форме, а также проходить разнообразные тесты, рассчитанные на детей этого возраста. Все это сделано в игровой развлекательной форме. 나는 생각의 영어 시리즈인 사운드 파닉스의 구성물로 싱글탭과 파닉스 드럼이 있습니다. Устройство, так называемый фонетический барабан, тоже предназначен для игр и начального изучения английского языка. 이 파닉스 드럼의 큰 특징으로 마이크와 알파벳 사이클이 있습니다. 먼저 이 마이크는 유아의 발음을 교정해주고 소유자들끼리 전화통화가 가능하며 싱글탭 안에 있는 캐릭터들과 영상통화도 가능합니다. 알파벳 사이클은 유아가 이것을 직접 돌려가며 알파벳을 하나씩 익힐 수 있습니다. У этого устройства есть микрофон, можно увидеть на картинке слева, с помощью которого можно тренировать правильное произношение, а также круг с алфавитом, с помощью которого можно набирать английские слова и тестировать спеллинг английских слов. Да, и звонить друг другу, потому что их два устройства. 파닉스 드럼에 싱글탭을 장착한 모습으로 이 싱글탭 안에 어떤 화면들이 보여지는지 함께 보시겠습니다. 그러면 того, In Animoon, no pleasure, no laughter, no joy. We're not happy anymore. We need the Phonics Band. Who can find them? Momo! Crew! We are the Phonics Heroes! 3, 2, 1, go! We can go anywhere. Where am I? We can be new friends. We can do anything. Good job! We never stop until the Phonics Band plays for Animoon. Let's go together. Exciting! Amazing! Oh yeah! Never-ending adventures with sound funny. Да, вот это основные персонажи, которые появляются в мультике, которые также представлены на круге вот этого устройства. С этими персонажами, нажимая на кнопку, и с каждым можно общаться и получать от них ответы. 세 번째는 스토리뷰입니다. 스토리뷰는 아이들이 잠자기 전 침대에 등을 끄고 천장으로 빔을 쏘는 방식으로 구성된 유아용 IT 기기입니다. Следующее устройство называется Story Beam, который производит не только звук, но еще и образ на стену или на потолок. 책 읽기가 끝난 후 자연스럽게 잠에 들 수 있도록 도와주어 아이들의 숙면 유도에 좋은 효과를 보여줍니다. Это устройство предназначено для того, чтобы дети привыкали к чтению, чтобы чтение книг для них было процессом приятным. То есть это устройство с помощью этого устройства читаются сказки и какие-то интересные рассказы. Да, и дети засыпают под звуки сказки. 마지막은 키봇입니다. 키봇은 영유아들과 초등학교 저학년들을 위한 놀이용 교육용 로봇입니다. 키봇에 관련된 영상을 함께 보시죠.
재미없어. 기분! 우와! 꼼짝꼼짝 신나게 롤로랄라 재밌게 재미 친구 놀이 친구 키보드와 함께 키보드 있으면 공부도 재밌어요. 하루 종일 하하호호 키보드 재밌고 똑똑한 교육 로봇 키보드. 엄마 고맙습니다. 두두두 네. Устройство образовательное и развлекательное под названием Kibot с встроенным экраном, с которым можно как играть, также и с помощью которого можно и обучаться для детей дошкольного возраста. 애완동물을 만져주면 기분이 좋아지는 것처럼 키봇에도 머리와 발에 터치 센서가 있어 아이들의 손길에 다양한 반응을 보입니다. У этого робота есть такая функция, которая распознает выражение лица ребенка, и ребенок может взаимодействовать с этим роботом с помощью, дотрагиваясь до этого робота, робот реагирует на выражение лица ребенка. 모니터만 봐야 하는 단순한 로봇이 아닌 듣고 말하고 만지는 활동을 통해 아이들의 EQ와 IQ를 고루 발달시켜주는 스마트한 로봇입니다. Да, это умная игрушка, умное устройство, которое может не только воспроизводить звуки и образы, но еще и говорить и реагировать на прикосновения и звуки, издаваемые ребенком. 카메라를 활용한 원격 모니터링을 통해 언제 어디서든 아이들의 모습과 집안의 안전을 확인할 수 있습니다. Кроме того, если родители не присутствуют в комнате, это устройство может выполнять функцию и видеоняни. 이상으로 터치 플레이 런의 발표를 모두 마치겠습니다. Thank you for attention. Спасибо большое за интересный доклад. Вопросы, пожалуйста. У меня вопрос не только вот к предыдущему докладчику, но ко всем студентам, которые сегодня у нас здесь почтили нас своим присутствием, такими интересными докладами. Вопрос как будущим педагогам. Как вы сами понимаете и видите, зачем в детском саду добрый, умный воспитатель, зачем в школе творческий и умный педагог, если в школе есть в школе и в детском саду есть умные ручки, умные книжки, умные планшеты, умные еще там что назывались доски и так далее. И чему вообще может научить учитель, если даже думать ребенка, как планировать, как вы рассказывали, может научить планшет? Вот зачем тогда вообще, вот вы как видите себя в будущем, вы зачем в школе? 질문은 지금 이번 발표하신 분들 말고도 모든 분들이 생각해 볼 수 있는 거거든요. 그러니까 누구든 답변이 있으면 답해 주시기 바랍니다. 지금 전체적으로 이 발표문들을 진짜 재미있게 들었습니다. 정말 흥미로운 것들인데 아주 훌륭한 발표문들에서 고맙고요. 그걸 듣는 과정에서 이렇게 장비나 기기, 로봇 등이 이렇게 우리 선생님들의 역할을 대신하잖아요. 지금 보면은 착하고 아주 선한 그 유치원 보육교사 아니면은 뭐 초중고등학교의 창조적인 선생님 이런 역할을 지금 컴퓨터 장비에 다 하고 있는데 이럴 경우 대체 선생님들의 역할은 무엇이 될 것인가? 여러분들 이제 미래 아이들을 데리고 일을 할 사람들인데 거기에 대해서 어떻게 생각하는지 의견이 있으면 말씀해 주시기 바랍니다. 컴퓨터가 어느 정도 교육적인 측면에서 도움이 될 수 있다고 생각을 하는데 아이들이 인성교육이나 아이들이 어떻게 자라가야 하는지 그런 방향까지 컴퓨터들이 잡아주지는 못한다고 생각을 해요. 그리고 키봇은 아이들이랑 같이 놀아주면서 그냥
이런 것도 할 수 있고 이런 것도 할 수 있다 이런 식으로 같이 놀아주는 개념이지 완전 선생님으로서 애들이 이거는 A고 이거는 B야 라는 것보다는 그냥 아이들이랑 같이 친숙한 개념을 같이 어울리려고 만든 것이기 때문에 딱히 그렇게 이건 선생님이야 라고 말할 수 있는 그 정도까지의 능력은